Очень хочется верить, что все сказанные слова и исполненные песни придутся им по душе и будут для бойцов источником силы, терпения и мужества. А их семьям мы желаем неисчерпаемой веры, безграничной надежды и любви. Ветер шумит, над землею гроза. Память весны поднимает нас снова в бой. Слезы любви наполняют глаза. Ты далеко, но мы в каждой молитве с тобой. Ты держись, боец, за тобою стоит отец, за тобою стоят деды, направляют тебя они. Ты держись, мать, помолившись, сложись в кровать. Он приснится тебе живой, возвратившись с войны домой. Дорогие друзья, с Днем защитника Отечества!